Ну вот, наконец-то мы приступаем к самому заключительному этапу нашего затратного процесса, к покраске нашего танка. Вот как вы видите, вот детали все разобраны, подготовлены. Вот, но посмотрим, что из этого получится. Поскольку закрыт был карьер по добыче краски в 1952 году, то мы не можем покрасить сейчас наш танк красками на натуральной основе, которые разводились олифой. Красками Дюпон мы будем красить, в общем, короче говоря. Вот и все. Собственно, вот мы находимся сейчас на месте происшествия, значит, вот у нас танк находится, который покрашен. Вот, ну что можно сказать, покрашен, конечно, хорошо. Прокрашено все, вот видим, что здесь осталась только детальная сборка этого танка. Вот, ну и, собственно, будем ждать продолжения. Ну давай, подключай свою хуй. Подключил, что ли? Пью, когда крашу, поэтому я трезвый сегодня. После покраски я не пью никогда. Я пью до покраски. Танк был прокрашен плохо. В общем, халтурно все сделано спустя рукава. Вот, а петли на нем хорошие. Все дело в краске и ветре. Ветер. Краска наносится просто пылью, а потом ветром распыляется равномерно по поверхности танка. Вот веник и ветер. Это две составляющие хорошей краски синтетической.